Возят рабов и вино. Волшебник запомнит нас всех навсегда. И новые люди в далекой неведомой мне. Когда нас не будет, нас будут играть на земле. Ах, этот вечер, лукавый маг, одетый вечно в лиловый фраг. Thank you.
вообще ничего не поняли. Любимый, нелюбимый. Может быть, я не хочу замуж. Я хочу служить в театре. Служить в театре. Они, значит, мне сделали пить, а ты у них будешь делать эти. Да. Аркалу отрава для шалки штатски, любовь беда, а для меня одна забава. В любви я знаю тактику свою, в этом деле как в бою, вечер коронных не веду. В любви ни одну я крепость брал, а ты что-нибудь соврал, то пусть оранжа наш ренут. Ужасный вздор, но для чего, к примеру, нежность, когда имеешь и горячий взор? Если ты тянуешь нежность, вы убили, я знаю тактику свою, в этом деле как в бою, бесед голодных не веду. А ты лишь что-нибудь соврал, то пусть сорвется наш редут! Верочка, выходи, цыганка Любаша пришла! А где же мой цветочек Верочка? Вера? О, чую. Совсем больна девочка. Верочка, выходи! Цыганка Любаша вмиг излечит. О, сатана в юбке. О, здрасте. Зачем пришла? Как зачем? Я вчера Вере гадала. Она и сегодня меня позвала. Говорит, судьбу свою знать хочет. Я ее судьба. Это я и без карт тебе сказать могу. А ну-ка погадай ко мне. Подари золотой на платочек. Я и погадаю. Ишь ты, золотой. Еще ничего не сделала, уже золотой. А? Карты, правда, доложите. А ну-ка, расскажи-ка мне, когда моя жена из вояж вернется. Ладно, давай. Да, барин, плут ты, конечно, да. Было у тебя две жены, и обеих ты уморил. Да кого я не морил? Еще как уморил. Руки не врут. Вот одна жена, а вот и вторая. И тебе дорога в могилу холодная! Как ворота? Ну что сказать, острый
Счастье в жизни предскажет гадание, и внезапный удар роковой. Это верно, строим-то оно лучше ходить, да, строим надежнее, но полно обо мне, давай-ка займемся счастьем моей дочери. Оно теперь одно мое утешение. Ну да, славное утешение, ты отставной колпак, где у тебя
дедом. Надень свои очки, так увидишь. Ну да, да, увидишь, увидишь. Ну, увидишь. А, это что ж за отец, который до сей поры не мог узнать своего детища? Это рук, постой, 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 что ты завираешь? А ты что? Ты что делаешь, а? Ты что делаешь? Ты меня сватаешь, когда меня угощают, вот. Вот, полюбуйся, вот, вот такими вот посланницами. На, прочти. Что это за истук? Читай, милый друг, вот. Милый друг, милый друг. А? Ниже, ниже, читай, ниже. Но разве ты не знаешь, что мы хоть и тайно, но уже обвенчаны с тобою давно? Как, это к тебе пишут? Можешь ли ты забыть, расторгнуть этот союз? Вспомни только, что наш милый малютка, как у тебя уж есть и малютка? Вот ты благодетель, какое чудовище! А я хотел отдать мою Верочку. Вот ты старый развратник, сатир! И ты просто варвар совратить с пути истинного и мое дитя! Ах ты, Дон Жуан! Ты что, ничего не видишь, что ли, что в твоем доме все сдвинулось? А ты вообще лом тронулся? Как курица ты мокрая! Дон Жуан! Курица! Дон! Курица! О, Дон Жуан! Грядет твой миг последний. Я командор. Я грех твой пресеку. Клянусь, теперь исполню долг священный. И голову твою мечом я отсеку. Не поднимитесь. Ну, ваше сердце больное, что вы нервничаете. Садитесь, дышите. Дышу. Угу. Помоги! Ни одной крепости брал, а ты лишь что-нибудь собрал, то пусть вернутся на череду! Настал мой час, я на сцене, и я умираю. Папенька, а как же мой дебют? Играй, моя дорогая, играй. Дамы и господа, мадам, месье, сеньоры и сеньорины, уважаемая публика, я приветствую вас в нашем театре, и сегодня на нашей сцене дебют Вера Лисичкина. Премьера! Ах, водевиль! Водевиль!
предел. Мне же все убийства эти надоели, даже слишком. Ha ha ha!